Шантарам ще развитаю. И дякую. Привет! Здорово! Как сам? Как сам? Как все, так и я, знаешь ли. У нас большинство это дело главное нашей жизни. Я из большинства. А как ты? Откуда сам? Из большинства. Откуда? Из большинства. Что ж непонятного-то, а? Потому что я против анархии. Я за порядок и дисциплину. Я из большинства. Но ну, таких, как я, все держится. Что что что? Я а, так ты так и спрашивай, из какого ты города, мол, так, мол, и так. Я из города-героя Белгород. Да. Что ты так зашмыгал носиком? Я... Ничего, и ты будешь в Белгороде поверь мне. Все мы будем по казармам рано или поздно. А в Белгороде я был, там, классно. Что да, в Белгороде классно. Но в Белгороде иногда, знаешь ли, постреливают. Ну, да, согласен. Последнее время вот. Да извиняюсь. Ну, простыл, простыл, Посто. я Чего? понимаю. Красноярск это все понятно. Холодно, так сказать. Сибирские морозы? Да, стонут провода, и поезд мчит меня в сибирские довозы. Я, я убегаю от тебя. Правильно. Так что когда ожидать, так сказать, подкрепления сибирских дивизий? А то нам тут как-то такое впечатление, что нас на произвол э, судьбы бросили. Или на произвол судьбы оставили. Нет, Нет, все нормально. Где же нормально-то? Это тебе там в Красноярске нормально, простыл вот это вот. На комиссию не хочешь идти. А нам тут не очень нормально. А такое впечатление, что нас уже в принципе и за Россию никто не считает. Типа там живете возле э, Украины, так и живите а нас не трогаете. Ну, это просто отвратительно, честно тебе скажу. Никто не идет на помощь. Это просто ужасно. Ну, а вы раньше считались? Ну, раньше. Раньше это было в 19 веке, а сейчас-то век уже 21. Ну, кому считались-то раньше? В смысле, кому считались? Белгородская область, начиная с основания... Великого государства Российской Федерации, понимаешь, всегда относилась к этому государству, в состав входила в качестве субъекта. Или тебе это неизвестно? На мне это неизвестно, но ну, так вы пишите нашему президенту Владимиру Владимировичу. А он, понимаешь, так. читать, судя по всему, умеет только по немецки. Вот это вот Хох, Аусвайс. Как послушаешь его выступление в Бундестаге вот до военной, до СВО. Он же все время по-немецки разговаривает. Такое впечатление, что он президент Германии, а не российской российской. Значит, он вас не считает, наверное, а, России. а скажи мне, а что важно, что он считает или великий народ России что-то считает важно или, или что? Или у нас как царь сказал, так и будет, а на народном насрать? Как ты считаешь? Родину не любишь, судя по всему, да? Я же понимаю, что по приказу не царя-батюшки, не Владимира Владимировича в армию ты пойдешь, а по приказу э, министра обороны. Нет, ну как, как у нас его там, Белоусов новый, как его зовут, забыл я. Или Белоус? Белоусов же, да? Ну, новый министр, вместо, вместо, вместо Кожедубовича. Кожемяковича. Я даже не знаю. Ну да, Кожа, я, знаю, я Знаю Путина, знаю Шойгу. Так его же уволили. Или ты не в курсе? его уволили? Шагу. Да, Сергея Кожахуевича. А его заместителя... А, а его заместителя, значит, под уголовное <свят> преследование отправили. Расследоваться, значит, федеральным э, ну, следственным... Господи, как оно? Следственным управлением. Расследуется его деятельность по разграблению вооруженных сил Российской Федерации, дискредитации. Ну вы же новый ну, министр обороны. Или ты не в курсе? Я не знаю, может какая-то ложная информация. Какая ложная я информация? Открывай интернет и смотри. Министр обороны Российской Федерации. Степан Андреевич Бондаренко. Степан Андреевич это Бондаренко, это я. А министр обороны Белоусов зовут. И, кстати, почему у тебя на футболке какие-то немецкие э, надписи? Знаешь, как расшифровывается? Адольф Даслер. А ты знаешь, кто был Адольф Даслер? Почему Адольф Даслер? А а а а а Адольф Даслер сокращенно. Гитлер, значит, ты, да? Адольфович. Не наш ты человек. Я Адольф. подозревал, что ты человек не наш. С самой первой минуты подозревал. Вот это вот покашливание, сопли. Явно родину не любишь. Кто ты говоришь? Пиши министр, бы. Ну, я забыл фамилию. Белоусов или Белоус, или Бело, Белоусин. Ну, как-то так. Подскажи мне, кстати говоря. Белоусов или Андрей. Андрей Белоусов, Андрей как по отчеству. А то как-то некрасиво будет попадать в просак безочественный значит значит будет андрей белоусов безочественный так что значит ты поддерживал шойгу шойгу оказался прохвостом мягко говоря а ты его поддерживал значит на воду врага на мельницу врага воду лил может быть тебе к нам в штурмовые бригады а? искупать так сказать свою вину искупать свою вину меру степень глубину ну, успокойся, дай мне... Так сказать, я не нервничаю, слушаю тебя внимательно, вниматочно. Нервничаешь, да, поэтому перебиваешь. Ну, хорошо, хорошо, слушаю. Ты не нервничай, не перебивай. Во-первых, смотри, я откуда знаю Сергея Шойгу? Во-первых, Сергей Шойгу из нашего города. Сергей Шойгу? Города Сергей Шойгу. Из э, ТВ а не из вашего города. Он из ТВ, республика такая есть. Ты не изучил, так сказать, биографию героя. Да, да, да ты мне дашь сказать. Нет. Да ты долго думаешь, давай быстрее, рожай. Я не долго думаю. Я, во-первых, говорю, вот у нас нашего города Сергей Шойгу. Во-вторых, на своем, я значит, не упорствуешь. Смотрю вот здесь всякие новости, там не новости. Что там случилось, как там случилось, что случилось. И зачем? То есть мне это ну нах... Беда, это беда, Сергей. это беда, это беда. Вот так вот повесточку. повесточку. Ну конечно Сергей, Степан Андреевич Бондаренко. Ну конечно я русский, естественно. Какие еще люди в Белгороде живут? Русские. Никаких других людей здесь нет. Никаких других людей здесь нет, понимаешь. Все русские. Так вот, получишь ты повесточку в суд, там, я не знаю, по оплате элементов, по э, еще как-нибудь э, проделкам твоим. Получишь повесточку в армию, подписанную так прямо вот. Андрей Романович Белоусов. Романович, выучи. Романович он. Или Ремович, неважно. Как он там, Ремович или Романович? Белоусов. Ремович или Романович. Ну, короче говоря, получишь повесточку, подписанную этим уважаемым самим батюшкой, царем, человеком, а ты даже не знаешь, кто это. Все будешь от Кажугеточа ждать повестку. Все Кажугеточ, Кажугеточ, все выдохся. Не зря Пригожин кричал. Где снаряды? Не зря. А ты все за него страусов? Твоя фамилия страусов? Да. Хорошая фамилия вполне соответствует твоему образу жизни. Тфу таким... какой-то грубый. Я ведь тебя ни разу не обозвал, а ты вот это вот нацепил фашистскую футболку Адольфа Даслера. Не знаешь, кто такой министр обороны Российской Федерации, не знаешь заместителя военкома Белгородского Степана Андреевича Бондаренко. Но ты вообще жизни не знаешь. Ну что ж, придется нам с тобой поступить более радикально. Значит, с этого момента страусов, с этого момента страусов, наш с тобой разговор считается официальным. Сейчас я только вот найду формулярчик повесточки, так чтобы он был подписан уже нашего военкома. И дальше мы с тобой поговорим. Дальше у нас такой вот с тобой разговор будет. Вот такой, значит, у нас с тобой разговорчик будет, господин Страусов. Затем э, уведомляю тебя. Затем уведомляю тебя, господин Страусов, э, что наш разговор с этого момента записывается. И все сказанное мной является официальным вручением повестку, повестки для явки на прохождение. Ну что ты, да ты еще себе самовар на голову нацепи. От этого, думаешь, больше патриотом станешь? Абсолютно нет. По вокзалам и ресторанам. Ну, ну, что, ну, ну как ты себя ведешь? Ну посмотри на себя. Ну, бланш у тебя под глазом, а? Ну как тебе не стыдно? Ты же здоровый дев, тебе работать надо. Работать тебе надо. А ты ведешь себя как черт знает что. Ну, паскудство сплошное. А ты меня не совести и не гитируй. Не хуже твоего, понимаю. Вот это понималось. Ну ладно, некогда мне с тобой разговаривать, мне домой пора. Скажи, ты будешь писать? Абсолютно нет. Тем, более, олимпиад, олимпиад. Кто-то у нас теннисист. Ты же не лыжник. Теннисист, правильно. Значит, будешь сапером будешь. Значит, слушай меня, Олимпийц Страусов. С этого момента Повестка, врученная тебе, будет считаться официально врученной. За неявку по повестке, которая в течение 3-4 дней появится у тебя на госуслугах, после того, как наши IT-специалисты по, по, по вот этой, не перебивай меня, по вот этой видео я сам запутаюсь без тебя. Ты что думаешь? У нас все военкомы, интеллектуалы высокие. Мне и так сложно слова предложения складывать. А, появится у тебя на госуслугах. Вот. И... После того, как наши айтишники установят твою личность, ну, тем более, что ты сам сказал, что ты олимпиец, олимпийских чемпионов у нас немного, э, значит, явишься в течение двух недель ко мне по адресу город Белгород улица, подполковник Бондаренко Степан Андреевич скажешь на КПП, тебя проводят, проводят. А дальше, сам понимаешь, все будет зависеть от твоего поведения. ЗАСИМ, ЗАСИМ, э, наш... Молодец, молодец, хорошо начинаешь, исправляешься, я вижу. Молодец. За сим наш торжественный вечер объявляется закрытым. До новых волнующих встреч. Не захлебнись. Или захлебнись. Или захлебнись.